зачем ты гамак сожгла? Ты не сожгла, я его убрала. Ты что меня обманываешь? Да я не обманула, я пошутила. Мам, ну все бабуга. Угу. Не кидай его, пошутила. Да ну нет уж, как я его буду жечь. Да, он такой большой. Как здесь будешь? Угу. А как ты бывает гамак? Ну сняла и все. Ну как бывает? Ну он же там висел на палке. Я палку подняла и вытащила. Потом тебе покажу. Ох, как горит все. Ну сейчас листья быстро сгорят. Правда, там еще доски немножко есть. Фу, Подальше давай. Да, вот это закат. Да. Красота. Время где-то уже 10, 11 час. Вот закат. Но завтра будет жарко. Давно не было такого багряного заката. Все было светло-серо. Никаких красок. Там тоже снимаю, да. Потом красота. Угу. Мамочка, вода снимаешь там? Снимаю. Потом посмотришь видео, Сашенька. Вон. Мама, вот там семи. Сняла же. А, не видно что-то. Ничего не видно. Нет, красота какая. Просто упаду сейчас. Куда упаду? Ты чего? Дякую. Красота. Мама, так аванжелий. Мама, так аванжелий цвет. Так вот. Алый такой, да. Мама, так аванжелий цвет. Так розовый Тут цвет. бледнее цвета на видео. Вот так сейчас похоже, да. Ну, это Немножко розовый. сейчас чуть-чуть ярче стало. Подогнать цвет. Мама, надо розовый. Розовый. Да, там розовый цвет, здесь алый. Ау, Нет, дождик мы. Мам. Дождик начался, да. Это дождик. Красота, блин. Да, красота. Офигеть. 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 Санек, пойдем. Или ты посидишь, посмотришь? Давай, я сейчас чай делаю. Чай я сделала. Разлить надо в чашке. И творог. Творог. Ты будешь творог? Да. Хорошо. Приехали с фермы. Купили творога. Клади. Что там? Рядом клади. Мам, как близко. Ну ты не вставай близко-то совсем. Близко как. Так, костер у нас под контролем. Ветер начался, это плохо. Ветра не было. Ветра не было. Мам. Сегодня 19 июля, вечер, 22:17 время. Вот так светло еще здесь. Остатки белых ночей еще присутствуют. Сань, пойдем. Всем привет. Санек. Вот такой спуск у нас. Старенько, надо уже все менять тоже. Здесь у нас костровая зона. Здесь сарай для всякого хлама. Вот красота. Закат у нас там. И как по-разному закат садится, солнце красиво, разными цветами.
один закат не похож на другой. Особенно, когда он красный, багровый, синий, желтый. Руки еще до всего не доходят. Везде надо убираться, прибираться. Елочки две вот растут уже на смену. Вот у нас береза. Старые-старые. И вот это дерево. Оно тоже у нас тут уже, ну не знаю, очень-очень старое, необъятное. Сейчас, Сашенька, покатаю. Вот тут какая качелька у нас тут. Осторожно. Катаю его. Вагончик тоже наш жилой. Там не наша территория. Никто не живет там. Там домик, там рабочие живут. Дверь открывается. Есть такая вот кухонька. О, к нам гости приехали. Фермеры. Муж с женой. Ну куда ты несешь? Ты видел, там ехать кормят, и ты гонишь. И ладно, ничего страшного, летай. Вот здесь вот такая жилая комната, мы здесь спим. Ребенок здесь играется, телевизор работает через вот эту приставку. Каналы показывает, и финляндский здесь недалеко от Финляндии находимся. Привет! О, ты там? Сейчас иду. Вот. А здесь шкафчики. Здесь тоже шкафчики. Здесь книги. Сейчас вот книжку вот эту читаю. Данилевского «Исторические романы». Вот. Здесь эти полки также от вагона, которые были, остались. Вагончик уже давно, лет 50-60 уже здесь стоит. Обогреватель, если надо. Холодно, когда включаем. Вот. Я люблю читать книги на даче. Прям на даче очень люблю читать. Дома в городе некогда. А здесь читаю. Вот. Мам, давай вместе сядем. Какой-то оранжевый. Да, сегодня другой цвет заката. Тут какой оранжевый. Оранжевый. То что надо. Угу. Красиво все получается. Красиво получается. Красиво. Дом рыбака у нас тут. Танцуешь? Нет. Смородина листочки, шампура, трещотки, если белье вешать. Здесь у нас хлебушка в пакете. Офигеть! А здесь всякие пакеты, фольга, губки, Офигеть! плащи прорезиненные, резиновые.
Это на рыбалку, да, берем, если дождь планируется или дождик идет. Это здесь так для гостей приезжают, здесь спят, здесь семья на кровати может разместиться. Большая кровать. А это у нас мешок боксерский. Приехали, еще не повесили пока на улицу. И кухонька наша. Здесь тоже у нас дверь открывается сразу на речку. Козий остров. Закат какой красивый. Да, Сашенька, у меня тут жарится. Сейчас скоро должен приехать муж. 10:30. Мы тут 4 дня одни были с малым. Ничего не готовила. Ну, то, что было, то и ели. Книжка татарской кухни от родителей в этом году привезла. Ну и здесь у меня кулинарные книги. Интернета здесь нет. Если что надо, как бы здесь смотрю. А это вот такая штука, кнехт называется. Когда строили этот домик в 60-х годах, не убрали, так и оставили. Это вот когда здесь швартовались корабли, закидывали здесь канат, как бы для удержания. Ну, вот такая штука, пенек. Газовый баллончик, тут доски. Так, это у меня картошечка закинут, еду. Лучок, здесь остатки окушка. Да, Сашенька? Что у тебя там? О, хорошо, отдыхай. Хорошо. Здесь у нас вода, посуды, здесь всякие специи. Ну, в общем, здесь такой рыболовный домик. Здесь тоже всякое висит. Белочка. Ты в гости к нам пришел? Да. Отлично. Умывальничек. Вода здесь. Вот и все. Потом набирается немножко, выливаю сразу. Это у нас тут такие картины. Абстракция. Кто-то привез нам. А посмотрите, какая картина. Красивая. С мужем что-то фотографию перевернулась. А вот эту картину. Да. И вот эту, да? Это кто? Это мы с тобой рисовали. Это наклейки понаклеил сегодня. Лампочка тут перегорела. И вот тут тоже еще картина такая. Сними вот тут. Вот тут. Сними вот тут. Шашки, шахматы играть. О, шахматы хочу поиграть. Да. Шахматы. Сейчас будешь шахматы играть? Да. Это обогреватель, если холодно, включаем, когда. Это у нас DVD. Да, работает. Телевизор. И что, ты включишь? А я не умею включать. Папа приедет, включит. Мам, мы что, включили? Вы, конечно, сломали. Это уже третий. Вы 2 сломали. Это уже 3-й DVD. Последний больше нету. Тут книжки. Тут тоже диски. Шахматы. Шахматы. Оп-оп-оп-оп. Что тут? Что-то здесь лампочка перегорела. Надо поменять. Вот здесь она работает. О, боже мой. Саш, я пойду там сейчас картошку посмотрю. Помешать надо. Так, специи положила какие-то там есть. Для шашлыка была специя, я накинула. Картошечка вот так нарезала кусочками.
посолила. Сейчас вот я думаю, водичку надо, не надо, чуть-чуть. Все, и накрою крышкой, так как сковородка, это я из города привезла большую. Крышка для нее нет, поэтому таким подносом накрываем. Все. Ну и огонь можно чуть-чуть поменьше. Ну и вот так будет томиться. Так, где там же поменьше? Кручу, кручу, кручу. Запутать хочу. Все, ладненько. Вот. Это у меня муж цветочки мне подарил. Как приехали мы сюда, сорвал, принес. Вот. Это от мух висит. Ну, в общем, все в таком роде. Это у нас разрядился. Надо зарядить его. Это я вот старинные вещи здесь находила. Утюг. Здесь осколки от... Как они называются? Не знаю. Это тоже что-то искореженный какой-то металл. Здесь война же была. Эта территория. И вот какую-то такую штучку нашла от дерева. В прошлом году еще. Вот. У меня, может быть, когда вот это взрывается, вот эти осколочки разлетаются и вот попадают. Смертоносные. Так. Это вот в китайском стиле, когда жарко. Две взрослых, одна в вагоне там и одна детский. Здесь запись от родителей. И вот такая дощечка у нас подарили. Это выжатые, ну, выжигали. И пахнет оно, ой, сейчас, ой, пахнет прям кедровая досочка. Как всегда, наш рюкзак везде с нами. Вот, и вот это еще ключница из кедра. Здесь всякое тоже такое висит. Так, что там у тебя? Ты чё, я Вот тут ты знаешь, бегаю? вот, если честно, я шахматы вообще не умею играть. Надо Ма, я один. Мам, мне вот гума буду бывает. Вот, по другим правилам. да, вот так. Конечно, можно. Вот что, хоть Да, ветер такой. Вставай! Оу! Молодец! Да. Опять?
Тут все попускаете. Ау! Сашна! Даёте! Санька, вот тут тоже ирга. Ага. Ну тоже еще чернеет пока. На. Ты куда? Да как в этом году? Здесь. Ну как в этом году? Давай. Как в прошлом году? Ну вот так же ложай сюда. И чего? Не знаю потом, что дальше. Ну, не знаю. У меня когда 3 года было. Да. Здесь потом шиповник краснеет. Собираю шиповник на зиму и не покупаю. Завариваю в термосе. Немножко меда или сахара. Вкусный напиток получается. Сушу просто. А здесь еще ирга. Ну что делаешь? Саня, я тебе говорю, надо горку отсюда убрать. Вот у нас еще тут ирга. Птицы ее хорошо склевывают, и поэтому надо быстрее птиц кушать, иначе не останется в какой-то момент. Каждый день мы ее лупим. Целый детский гараж у нас. Санек. Оу. А у нее веревки нету, порвалась веревка. Сейчас вам покажу наши гостевые домики. Когда народу очень много у нас приезжает, не умещает уже ни в вагоне, ни в домике. Вот. Здесь когда-то жили люди, сейчас давно уже не живут. Вот такой домик. 2 входа с этой и с той стороны. Вот он был заброшенный, как сарай. В общем, сарай был уже. Сколько лет уже. Старенький. Видно по внешнему виду. Все, внутри я сделала как гостевое. Вот. Креслице такое. Вот. Здесь занавески приштопала. Степлером, естественно, все. Тюльки сюда, клеенку. Вот так вот. Приезжают и люди. Ну и всякое-всякое. Кто-то тут оставил, чье-то тут. Даже не наши. Разные люди, гости приезжали. Что-нибудь да забудут, оставят. Вот такой вид из окна у них чудесный. Вот так все по периметру розовые тюльки были. Куда, думаю, их деть? Вот так вот сюда придумала. Вот. Здесь я люблю посидеть, почитать.
Здесь тоже было окно с той стороны. Ну, то есть было соединено то и это стеклом. Окно. Все, клеенкой старой. То, что было, тоже приделала. Все степлером. Сюда повесила эти штучки. Куртки тоже тут остались от людей. Вот так. Люблю сюда садиться. И вот так наблюдать за природой, созерцать. Сюда на стену я от календаря отрезала эти картинки и тоже наклеила. Степлером? А, нет, наклеила, да. Уж когда года 2, наверное, назад сделала, потому что народу стало очень много приезжать. И вот такое местечко сделала. Иногда один человек, иногда, если муж с женой кто-то приезжает вдвоем, сюда умещается. Сюда пенек приволокла, неподъемный. Видимо, дуб тяжелый. Подпирает кровать, потому что кровать шалтай-болтай, туда-сюда болталась. Все. Если пенек убрать, кровать сюда повалится. Вот так вот. С подручными средствами создала вот такой уголок здесь. Все это я тоже повесила. Здесь ничего не было. Сарай сараем был. Пустота. Дорожка зеленая вот эта сюда тоже. Это я тоже все наклеивала. Это самоклеющиеся обои. И с этой стороны еще. Вот тут окошко. Вот так. Тоже пенечки поставила. Вот такой. Старенький домик. Но ничего, еще держится. Вот так. Здесь свет. Попросила электрика, чтобы мне свет сделал. Провел свет. Кухня была голая. Потолок был черный. Все вычистила. Потолок стал белым, на мое удивление. Конечно, он проваленный. Домик уже старый-старый. Все. Здесь вот кинула тряпица, мусорное ведро. Тут придумала. Все поставила, все сделала, притащила. О, тише, делай музыку. Все. Вот это сюда приколотила. Тише, делай музыку. Сюда тюльки, шторки поставила. Вот это. Сюда тоже была вот такая вытяжка. Вот. Лампочку поставила. Вот эти обои, вот эти окантовочные. Все, их заделала. Полочка здесь была. Я ее тоже вот просто вот так вот обоями на степлер посадила. Сюда поставила всякие такие штучки, которые уже не ходовые, дырявые, старые. Но стоят как раритет. Книжки поставила. В общем, вот это кухонька. Притащила все из дома. Вот такую штучку. Понаклеила. Тоже картины вырезала. Вот. Такой плафон был. Тоже попросила электрика. Сюда он сделал свет. Зеркальце. Старое, конечно. Всякие сюда вот эти штучки принесла. Эта штучка тоже была здесь. Вот так кинула тюльку. Обои старые были, привезли нам кто-то. Все на степлер сажала. Все сажала на степлер. Вот так. Вот. И здесь комнатку тоже все сделала. Свет опять-таки нам здесь провели. Здесь и здесь включается. Вот. Тоже. Вот это зеленое тоже я кинула сюда. Вот здесь все было грязно, страшно. Бутылки, вся грязь. Вот. Тоже тюльки сделала. Обои тоже сюда поставила. Дверь все тоже вычистила. Была черная-черная уже. Вот. Окошко открывается сюда. Так открывается. Здесь тоже у меня обои. Да. Притащили сюда телевизор, он не рабочий, но просто как вид делает. Книжки поставила. Тоже все обделала здесь. Вот это все степлером все прибивала. Вот эти тюльки. Уголочек тоже тут был. Просто я задекорировала. Старая табуреточка. Тоже на степлер я ее прибила. Вот так. И на степлер прибита также вот эта тюлечка. Вот, пожалуйста.
декорирование. Вот. Были старые вот эти штуки, тоже сюда что-то придумывала. Вот. Закрыла там кошмарный бардак. Вот. Повесила эти китайские штучки. У нас их просто много было дома. Сюда тоже привезла. Такие вот эти штучки тоже сюда на степлер. Градусник из дома 2 было. Один дома, один сюда привезла. Полочка тоже была. Полочку тоже старой тюлькой, то, что было. Вот так вот задела, чтобы немножко красиво было. Книжки поставила. Вот. Вот так. Полочка тоже была. Поставила книжки. Вот эту ткань натянула сама сюда, потому что здесь было вот так треснуто. Мало того, что треснуто, здесь пустота. Нету ничего. Вот там сразу какой-то голый потолок, доски. Вот. Сюда мы с мелким любим приходить. Кто-то здесь мешок свой оставил. Спальни чего-то. Гостей приезжает много, поэтому даже уже контроль не держу. Приезжают вновь и вновь. Ой, это мы же цветы с тобой, Санька, вчера нарвали. Вот так. Старый термос. На помойке найденный. Тоже я его заклеила на клей. Обои старые. Сюда камешки мы притащили. Часы, которые не работают. Но все, обои тоже прибиты на степлер. Вот. Сюда мы любим, да, Санька, сюда приходить, любим играться. Сюда приносим в термосе чай. Я люблю здесь полежать, почитать. Мам, Да, солнце мое. это Да, нам кресло тоже тут отдали, принесли, привезли. Сюда поставила, некуда ставить. место котенка. Да, там можно запрятаться, солнце мое. Там котенок. Ой. Вот так вот возьму большим фоном. Вот. Вот так. Приезжают кто люди, когда первый раз. Ой, такой маленький домик, как в Китае. Ну, действительно маленький домик. Вот здесь потолок прямо уже здесь. Китай есть. Ну да, в Китае маленькие дома. И у нас также. Мы что, в Китае живем? Да какой в Китае, Саша? Мы в России живем. Вот такой гостевой домик. Вот. Здесь, если надо, люди хотят сами отдельно приехать, я им сюда плитку оставляю, электрочайник, и они здесь могут продукты с собой привозить и, ну, как бы и жить. Ключи оставляем в обусловленном месте. Здесь тоже все отмывала, все было грязно-грязно. Ну, здесь всякое притащила такое, как бы на скорую руку, там чего-то. Соль, сахар, кашки, тряпочки, там стаканчики. Вот, медицинские тут, перекисодорода, бинт, рюмочки. Перец черный тут. Терка, доска. Вот. Это тоже тут все помыло, все здесь стекло было страшное, какое-то крашеное, заклеила. Вот такая, выходишь, и такая красотень, красотушная. Все, Санек, идем. Это мой домик. Ну, мы идем, Занечка, давай. Камешки. Это камешки. Да, малюсенькие. Ты знаешь, что песок с годами, Вот такие. с десятилетиями растет. Мам, вот такими малюсенькими. Да, мелкий, если рассмотреть мелкий песочек, вообще вот мелкий песочек, то он состоит из маленьких камушков, маленьких разных, и один не похож на другого. Да, это как звезды на небе. Смотри. Да. Пойдем. Сейчас мы пройдем оттуда, через речку. Там рыбхоз, рыбное хозяйство. Через них маленький мостик и попадем вот на этот остров. Конфетку. Ну нет, конечно, не хочу конфетку.
Я там все закрыла у нас. Магазетку. Нет. Надези. Это конфетка? Да. Спасибо. Да. Вот, бросить через рыбхоз по дорожке. Оп-оп. И перешли. Вот такой лесок. Небольшой остров. В ту сторону и туда. Пойдем. Давай туда пойдем. Нет, мы все таким же ходом, как всегда ходим. Так и будем ходить. Вперед, на ту сторону острова. И потом по той стороне, вот там, туда немножечко. Там лисички. Немножко, но на один раз собрать можно. Пожарить картошкой и супчик сварить. Какое дерево. Ух-ух-ух, огроменное. Это тебе подарок. Это мне подарок? Давай, спасибо, перышко. Идем. Мам, посмотри, что это папа. Палочка, держи. И смотри, чтобы не было змей, Саш. Бам, молоток. Молоток. Бам. Осторожно перешагивай здесь. Ну, все. Там уже остров кончается. Там уже водичка видна. На, получай. Так, комарики. Но мы побрызгались. Так, здесь осторожно проходи. Комаров немерено. Всё? Комаров много. А чё мы так Давай, переходи. поближе? Вон здесь и черника есть. Вон она вся. Черники. У нас там еще черничный лес есть. Собирать туда ходим. В этом году черники много. В прошлом году черники не было вообще. Ну, прям буквально 1, 2, 3, может, было. Ну и все, вот остров тут уже заканчивается. Несколько десятков метров. Где-то вот здесь должны начинаться лисички. Их еще поискать надо будет. Как всегда, народ приезжает отдыхать и выкидывает. Привет, солнце мое. Вот, что это такое? Смотри, вон опять бутылка. Ай, Я тоже собираю. Мам, мне 16 лет. тебе 16 лет? Вот отсюда, вот сюда. Вот сюда. Ага. Сейчас я дойду до речки, до озера. Ну, что-то грибов не видно, потому что тут было. Маленькие оставались 3 дня назад. Ходили, 4 дня уже. Наверное, уже, может, и собрали. Да. Смотри, как белый. Это вот там от нашего дома. Вот этот остров. И вода дальше идет сюда. Затопили пляж. Ну да, воды много. Так, пошли в ту сторону, там, где у нас земляника. Ой, земляника. Лисички должны быть. Ну, может быть, даже и собрали. Потому что, когда были, очень много было маленьких, я их не собирала. Оставляла. Грибочков пока не находим. Но кушаем по дороге черничку. В общем, земляника. Мама, у меня зеленые яблоко. Ягодку? Угу. Что-то лисичков вообще не видно.
Бывает, что и вот кто-то из лесных жителей кушает лисички. Потому что бывало в те года смотришь, и они как бы вот, они есть, но такие раскрошенные, как будто их клюют или грызут, может, белки. Ну, пока не видно. Ну, ладно, если что, просто как прогулочка у нас. Первые грибочки, да, Санек? Сейчас их ножичком срежем. Пакет мы взяли. Ой-ой-ой, не наступаем, Саш. Ой, не иди. Ну да, как ты не видел? Так, вот что, вот эти вот брать, оставлять? Возьму. Брать, давай. Клад. Ну, давай еще смотреть, где. Клад. Клад, да. Где еще? Где? Ну ты шутник. Ладно, идемте дальше. Идем, Сашуль. Еще паутины. Да, вот паутины. Вон они. Вот? Вон они. Вот там много. Прям столько много. Да. Ага, паутинки. Миллионов много, да. Вон они, как белые облачка. Да. Идем. Это препятствия такие. Препятствия. Так, и куда мы с тобой? Что-то куда-то мы зашли. Давай сюда иди. Сюда идем. Кстати, здесь на этом маленьком острове можно, не знаю, заблудиться. Да, но не заблудиться, а, знаете, вот так иду туда вперед, вот так, знаете, как будто бы вдоль реки иду, а выхожу на то место, откуда мы на остров заходим. Сколько раз вот так, как, вот, я не знаю, леший плутает меня. Вот один раз ходила, ну, то есть одна я когда ходила в прошлом году, прям несколько раз иду вроде прямо, выхожу на то место, не понимая, где, я думаю, как я там оказалась. Иду-то вроде прямо туда. Когда ходишь до края острова, поворачиваешь направо и идешь. Нет. И каким-то образом оказываешься в обратном направлении у начала места, где мы после мостка, когда заходим на остров. Поэтому стараюсь держаться. Вот потом краем глаза смотрю, чтобы с этой стороны у меня, с левой стороны, вода была. Река. Иначе можно уйти не туда. Вот таким образом можно заблудиться в лесу. Кажется, что ты знаешь, что идешь туда, куда надо, а тебя может вывести совершенно в другом направлении. Что-то, Сашулька, вообще грибочков нет. Представляешь? Странно. Ну, идем. 1 год, лет, наверное, 6-7 назад, здесь просто было изобилие лисичек. А потом что-то все меньше и меньше. Вроде дождички как бы шли эти дни. Не так сильно, но часто. В день по несколько раз. Так, Сашуль. О? Да, паутинка опять. Большая. Паутины. Большая. Ну да, большие. Так, ну идем, давай, идем. Туда надо немножко теперь обратно. Идем. Доходим уже до конца леса. Грибов вообще очень мало или маленькие. Ну, этот нормальный, этот большой еще.
яблок. Вот. Собрали немножко. Не то собрали их, не то, не знаю, может им дождей не хватает. Идем, Сушель. Комары. Вот, там что-то вижу. Рыженькое. Сашуль, идем. Вот. Да. Вот. Вот они. Сейчас я их тоже все соберу. Вот, маленькие. Посмотри, Сань, еще где-нибудь есть? Вот еще. Сейчас я их соберу, конечно. Вон маленькие. Не знаю, я уж и маленькие беру. Хоть на один раз или супчик сготовить. Ты любишь, Саша, грибной суп? Да. Идем. Есть. Вот чика молодый. Он живой. Все, идем за мной. Так. Устал, ну все, идем домой. Нет. Нет лисичек, странно. Ну ладно, у нас там другой лесок есть от нас рядом. На горке. Туда надо сходить. Там тоже бывает прям местами очень много лисичек. Фух, комарики. Идем. Сейчас по тропинке выйдем на то место, с которого мы начали идти. И домой. Красота какая, а? Подарок? Да, давай. Положи сюда. Спасибо. Лесные дары. Веточки, листочки. Все в подарок. Ай? Да, сколько всего подарков. Ух, идем. Это жарко. Теплеет. Было холодно. Ночью 10, днем 18. Сейчас уже потеплее становится. Завтрашнего дня со среды. Сегодня какое число-то у нас? Ой, какое-то число. Чуть больше середины июля. Вот. Ну как ты не можешь идти? Идем уже. Немножко осталось. Что там, грибочек? О, вот пока отдохни. А я тут грибочки нашла. Чтобы ты полежал. Где ты полежишь? Придешь домой, полежишь. Да где далеко? Еще минут 15, и мы будем на месте дома. Пойдем. Сейчас придем, пообедаем, да, Сашулька? Кушать будем? У нас там борщ. Вчера гости приезжали, с собой привозили суп. Ну, там у них ребенок осталось. Вот сейчас мы разогреем, поедим. Угу. Ой, по этим местам можно гулять бесконечно. Наслаждаться природой, свежим воздухом. Давай.
Штаны. Листик мокрый задел. Оп, тихонечко. Мокрый листик задел. Мам, А, мокрый листик тебя задел? да. Аккуратно иди, я за тобой. Да, ты сам аккуратно иди. Давай. Да, интернета тут, конечно, нет. У меня и связи нет. Когда выйдет видео, не знаю. Аккуратно надо, аккуратно. Давай. Давай, проходи. Пойдем. Пойдем, Санек. Грибочков собрали немножко на один раз покушать. Я пошла, Санечка, придешь? Стой. Что ты хочешь? Что там? Отсюда? Что? Ну, давай спускайся, Санек. Мам, помнишь, как в этом году сгорели? Да. В этом году сгорели и завязали. Мам, в этом году сгорели. В прошлом году вы с Гришей залезали сюда, да. Вон здесь клубничка.